Сказать совсем на чистоту, все любят дома красоту, но так не очень, чтоб затратно, а лучше все-таки бесплатно. Когда-то в детстве, так давно, смотрели это как в кино, ну а сейчас большими стали, обои, плитку, клей достали. Ремонтные работы, стремимся к красоте. Ремонтные работы, тут хаос не в почете. Глаза всегда боятся, а руки делают. Спасибо за подсказки, народный ум YouTube. Благие цели, все дела, но под угрозою семья. По швам взаимопонимание, и каждый стык, как штык в сознание. Но верю, справимся легко, и с этим трудным мы кино. Ремонт закончим, сядем рядом и подбодрим друг друга взглядом. Ремонтные работы, стремимся к красоте. Ремонтные работы, тут хаос не в почете. Глаза всегда боятся, а руки делают. Спасибо за подсказки, народный ум YouTube. Спасибо за подсказки, народный ум YouTube. Ремонтные работы, стремимся к красоте. Ремонтные работы, тут хаос не в почете. Глаза всегда боятся, а руки делают. Спасибо за подсказки, народный ум YouTube.
ეს შენ უნდა ხარისკო ქართული დისკო დროა დაიწყო გაგვაგონე ჩვენი ქართული დისკო რა სან ფრანცისკო უნდა შეირგო ამა